Всем привет! С вами команда Ржавый Кедр. Сегодня мы покажем, как на карте противостояние зажечь костер около дерева. Ржавый кедр в честь красок. Кедр и ржавчина. Красиво, кстати, горит дерево. Поджигаем на рикошетах. На любом рикошете подойдет. Бейте в угол или какой-то... Главное стоять, где я, точнее краска кедр. Это самый главный ведущий. А то Ник Макс это ржавчина и Хория М1, у него не получается. Вот здесь самое место. Ну все, короче, вы видите, как он загорелся клево. А как?